замечательный озеро. Вот смотрите, как красиво. Вода поднимается все больше и больше. Неделю назад вот это не было вода. Вот тут сталая вода. Вот тут. А сегодня уже больше стало. Сегодня по календарю 29 апреля 2024 года. Ребята, я снимаю, только не, конечно, сейчас браконьерей нету на озеро. А было утром, а сейчас уже середина дня. Но нет никого пока, но ничего страшного. Итак, я хочу вот бороться вот этим, конечно, китайский щеп и куда обратиться больше, чтобы вот это, чтобы попал мой видео именно в Федеральное агентство по рыболовству. Чтобы попало и чтобы этого случилось, чтобы приехали туда и свои выполнения выполняют пусть. Именно китайский сеть все собрать. Тут, конечно, уже несколько уже китайских сеть уже есть, незаконные, уже есть. 100%. Потому что на другой берег, вон там несколько лодок уже есть. Где-то 2 лодка уже там есть. Но еще третья уже появился. Все больше и больше стало. Там, по-моему, 4-я была. А вода еще поднимается. Половодье еще поднимается до сколько может. Потому что как раз сейчас теплая погода. Но сегодняшний день, конечно, не очень теплая. Ветер прохладно, а так теплая. Итак, ребята, я хочу вот снимать, буду снимать и бороться до конца. И сразу же вам скажу на прямой эфир по голосу. Если что-нибудь случится со мной, сразу позвоните в полицию, набирайте 102 номер, это самое легкое. Я нахожусь в Республика Коми, Подгородский район, деревня Гулин. Ну, вот видишь, расстояние где-то, если вот так прямо, 1 километр. У нас расстояние населения рядом. И рядом же озеро. А дальше там население село Большого. А сзади, вот так, если вот так прямо, деревня Улов. Итак, если не получится на прямой эфир, чтобы это видео, чтобы попало на Федеральное агентство по рыболовству или Рыбнадзор, или полицию. Это 100% надо, чтобы попало видео. Я бы с удовольствием позвонил в полицию, но вряд ли туда приеду. Вряд ли это все разбираться будут. Вряд ли. Но они должны выполнять, потому что незаконные китайские сети как раз сейчас рыбы пускают свои икры. И, вот, сами знаете, и все даже знают. Сейчас уже по всему России уже ловят браконьеров. Я уже ни разу не смотрел на YouTube, что там где-то есть компания про агентство рыболов, там есть, а у нас нету. Но надо нам, чтобы было, и чтобы все этого китайские браконьерские сеть никогда не появился. Никогда. Привет, если смотришь, напишите комментарии. Потом я попозже прочитаю ваши комментарии. И отвечу только хорошие вопросы пишите. А если плохие вопросы будут, я сразу бан. Черный список. Ну что, давайте дальше снимаем. Я буду снимать сколько угодно.
ветер дует очень прохладно. Тут была, вот смотрите, тут была дорога, грунтовая дорога, а там уже дальше уже не сможет, ни одного техники не может поехать. Даже, ну, каракат может, конечно. Так. И так далее. Конечно, я бы с удовольствием вот сейчас, если у меня, если второй оператор был, чтобы снимал, а я подниму этот варварский китайский сеть. С удовольствием я поднял бы этот варварский сеть, я имею. И имею все по закону. Я не боюсь. Если что-нибудь случится, пусть. А кто это сделает, именно вот не люди, мародеры и так далее. Вот у нас население очень много не люди. Вот не знаю, что сказать им. Просто нет слов им сказать. Такой вот все выпивают, я не я, ходят по всему дорогу и так далее. Ну ладно, не будем. Так, не надо вот, еще раз повторяю, не надо второй человек, чтобы помощник помогал мне снимать, ну, оператор чтобы стал, а я буду вот этот суд, я бы с удовольствием на лодках пришел туда, поплыл туда, и всех у меня есть длинная палочка, багира называется, ну, крючок, чтобы поднять это китайский варварский браконьеров. Я бы с удовольствием поднял. Нет проблем. Сегодня бы я все, вот тут, вот там уже, я вижу, вон там поплавок уже видно уже. Там китайский сеть. Потому что э, вода, конечно, сейчас большая, а китайский сеть не видно. Они тонет очень глубоко. А поплавок видно. Даже отсюда я вижу, а у вас на камерах прямой эфир вам, конечно, не будет видно. А я вижу, вот уже один есть. Я бы с удовольствием поднял бы это все багирой. Специальный самодельный крючок есть у меня. Вот. Ну что еще снимать, ребята? Кто смотрит, спасибо, что смотрите. И буду я снимать еще больше. Тем больше, тем больше, то есть на моем прямой эфир смотрят именно сейчас, тем лучше, дольше будут снимать. Ну что, ребята, сейчас будем. Тут, конечно, где ветки, вот, видите, вот деревья мелкие, видно даже. Там, конечно, нет китайских сеть. А где больше глубина, и там только есть. А тут, конечно, траву, конечно, не ставят. Только дураки могут ставить. Дураки. Еще раз повторяю. Они проверяют свои китайские сеть утром, где-то в 8-9 часов, даже днем проверяют. Но больше хитрее рано утром. Очень рано утром. Даже солнце еще не вышло, уже проверяют.
сохранена, чтобы дальше видно было всем по всему России. Плохо слышно, как слышно? А как тогда? У меня нет микрофона, это на планшете. Я только на руках держу планшет. Может, мешает чихо из-за звук, вот за это, по-моему. Наверное, за это. Если чихо мешает звук, значит плохо вам слышно. Но могу сейчас, конечно, чихо снимать. Я даже вот сейчас поближе вам говорим, как могу. Но громче не могу, не буду говорить громче. Когда все услышат эти браконьерские. И даже вот недавно было коптером летали, своим незаконный коптером летают, снимают, наблюдают. Ну было, но сегодня пока нет, но было когда-то. Я просто гуляю по озерам, овчаркой. Сегодня я не взял, почти каждый день я гуляю на озеро, а со мной сзади наблюдают эти незаконные браконьеры. Но вам, конечно, могу все рассказывать. Фамилия, имя, кто этот, вот все оставляет свои китайские сети. Я могу сейчас даже говорить, кто он и кто они. Но только я расскажу вам, это находится у нас население. Деревня Вылет. А остальные фамилия, имя, отчество могу рассказать. Это будет потом. На описание могу оставлять. И потом прочитаете. А у меня есть от браконьеров лицо даже знакомый, даже снимал на видеокамере. Это скрытая ссылка, на описание поставлю потом, после снимки. Еще раз повторяю, я хочу обратиться в Федеральное агентство по рыболовству или Рыбнадзор, или в полицию, чтобы это попало именно им, чтобы сюда приехали, посмотрели, что так, как так. Тут несколько лодок уже есть, самодельные лодки, деревянные лодки. На нержавейке стоит сделано. Вот. Это уже, знаете, сколько лет уже незаконно китайские сеть ловят. Я даже не помню, мое детство даже вот тут ловили. И никому не нужен. А нам нужен, потому что детство, я помню, крупные ловили. Язь, щука и так далее. А сейчас, 24 год, ничего не ловит. Только мелкие. Бедные рыбки только ловят. Еще. Даже спиннингом вообще не ловится. Ужас. А если прекратится вот это все, прекратить вот китайский сеть на 10 лет, хотя бы 10 лет, будут ловиться крупные щука, яй и так далее. А сейчас уже вряд ли ловится. Только ловят вот китайский сеть. Конечно, легкая, все ловится от 10 до 20. Но какая размер китайский сеть? 20-ка, 25-й. Ну какой размер у них?
больше, чем крупнее, а мелкий не ловится. Как раз сейчас, видите, на поле стала сухая трава. Сейчас опасно даже. Сейчас я, конечно, с тобой, со мной, конечно, мопед, ну, видите, на дорогах. Потому что если пешком, тут никак пешком идти. Там вода, талая вода уже больше стала. А там с другой стороны река. Могу сейчас пойти, а с тобой, конечно, поеду на мопеде почти час. Да, проводим и вместе с вами поедем. Так, Вет? Ну, хоть там покажу еще на реке. Это достаточно я вам показал озеро. Видишь, какое большое озеро стало. Но это меньше еще. Когда-то было вообще тут, вот это все, тут было все вода. Какой-то школа уже. Так, ребята, сейчас проводим.
идет еще. Вот так у нас. Это название река Вишера. Снег у нас еще много. Ну вот и, ребята, видите, сейчас ключ с собой возьму, а дальше я погуляю. А вдруг какой-то мародер и с техникой приедет и там возьмет. Бывает. Воры у нас в законе. Очень даже. Ну что, немножко погуляем. Ну, я, конечно, всех испугал. Тут бывает утки очень много. Я всех напугал. Ну пусть. Никуда они не улетят. Все останутся тут. И охотники всех будут бить. Но и это у них работа. А у меня вот, я камеру снимаю на прямой эфир. Представляете, снег еще видишь много. Где-то вот тут, где-то метр глубина снега, толщина. А было до 3. Потому что тут ветер дует, все вот сюда поставит снег. Конечно, я сюда пойду, а сюда никак не пойду. Сюда только лодка надо. Ну, можно вот сюда пойти. Я отсюда даже вижу, то наблюдение уже смотрят. Они знают, что снимаю. Ну и пусть смотрят. Еще раз повторяю, это последний раз. Я хочу обратиться в Федеральное агентство по рыболовству, Рыбнадзор и полицию, чтобы это всех смотрели мои фильмы и обратились ко мне, чтобы написали мне сообщение. Могу оставить на описании мой ссылочка, контакт, Одноклассник, YouTube, Telegram. Но много это у меня есть. Могу оставить и пусть позвонят или напишут мне на комментарии.
немножко тут снега. В лесу также. Может в лесу еще больше. Где яма, там вообще снег много. Сейчас уже талая вода уходит под землей. 100%. Потому что земля стала не замерзшая. Все уже. Сейчас талая вода уже уходит под землей. Все. Мусора очень много. Вот видишь, сколько уже тут. В прошлом году где-то вода вот так тут была, вот тут, где-то вот тут. Потому что мусор видно уже, значит тут в прошлом году где-то вот тут было. Ну посмотрим. Потому что теплая погода сейчас сегодня ударит днем, а ночью заморозки до минус 3-2 градуса. У нас в севере так и есть. Вчера было вербное воскресенье, через неделю Пасха. Я хотел, конечно, на прямой эфир снимать на празднике, но неудобно из-за погоды еще плохая была, холодно, очень даже холодно. Раньше тут было много ямы, вот тут река даже, как река так тут было. А сейчас уже нету ничего, все ровно стало, потому что федеральная дорога, все это пляжный песок, очень много тут было техники, но я не помню, но было. Здесь, конечно, не было асфальт, я даже помню. Все, давайте. Всем пока. Хоть и не смотрят, но это будет видео сохранено.